Рассасываю леденцы от кашля, и голос мгновенно восстанавливается. Знакомое убеждение? Многие уверены, что леденцы от горла помогают голосу зазвучать вновь. Давайте разберемся, так ли это? Леденцы– это иллюзия помощи. В них содержатся анестетики, которые временно блокируют болевые ощущения. Вы перестаете чувствовать дискомфорт, но связки остаются воспаленными. Более того, вы продолжаете нагружать их, чувствуя, что все в порядке. Сахар в составе сушит слизистую, а интенсивное рассасывание напрягает мышцы горла, усугубляя ситуацию. Это не лечение, это маскировка проблемы. Вместо леденцов организуйте себе голосовой покой. Хотите научиться беречь голос и восстанавливать его без пустышек?